Всем здравствуйте, Артем Дзюба. Хотел бы пожелать вам, поздравить вас с Новым годом и пожелать вам в новом году всем самое главное здоровья, чтобы ваши близкие и родные были живы-здоровы, чтобы побольше было в ваших семьях улыбок, побольше любви, чтобы детишки играли, веселились, проказничали. И пожелать вам всем удачи и успехов в ваших там начинаниях и ваших работах и желаниях. А себе хотел бы пожелать, ну, всем нашей стране объединиться вокруг вообще спорта, вообще всего, и особенно футбола. И надеюсь, что мы сможем все вместе с вами совместно отобраться на чемпионат Европы. Это было бы вообще замечательно. Ну, а мы с «Зенитом» стали чемпионом России. Долгожданно я мечтаю стать чемпионом России, поэтому надеюсь, что это получится в следующем году. Всем удачи, всем здоровья и позитива. До свидания.